Infinity Nado. Ребята, а чем вы занимаетесь? Папа, мы открываем новых Infinity Nado. Да! Что за Infinity? Мне кажется, у вас их уже столько, и новых уже не должно быть. Да ты что, пап? Вот у меня огненный дракон. А у меня вот, пап, громовой пегас. Какие-то новые, я таких раньше не видел. Откуда вы их взяли? Вообще-то это Фильке на день рождения подарили Infinity классика. А можно я с вами посмотрю, что тут у вас такое? Давай, иди к нам. Вот у меня громовой пегас, как я говорил. Я таких запускателей еще не видел. Папа, вот эти вот отличаются от первого сезона. Да, Филипп, я уже вижу, у них даже запускалки уже совсем другие. Смотри, здесь какая-то мишень и захваты. Папа, это не мишень, это навигатор. Он показывает, куда надо запустить. Вот так крутишь, и он показывает, куда надо запустить. Вот надо запустить в центр. А еще есть аватар надо. Ничего себе! Здесь сверху на волчке аватар? Да. Это дух надо? Да. У этого волчка дух дракон? Да. И, судя по всему, он огненный, да? Да, вот. Ничего себе, огненный дракон. Кирилл, а у тебя какой аватар надо? У меня громовой пегас. У вас же есть громовой конь. А это громовой пегас. Вот он. А чем громовой. пегас от коня отличается? Папа, пегас это летающий конь. И вообще это из второго сезона мультика. То есть это совсем другой надо? Да. А давайте я посмотрю, какие у него детали. Папа, смотри, какие у него крутые детали. Да, вот это крутая деталь с драконом. Как эта деталь называется? Это атакующее кольцо, как Да. было в первом сезоне, да? Это кристалл Марса. А это наконечник. Я тоже уже все разобрал. У меня абсолютно такие же детали. Смотри. Смотрите, абсолютная кирка. Ребята, я тоже хочу с вами сразиться новыми Infinity Nado. У вас есть еще один Infinity Nado из второго сезона? Да, есть, конечно. Пап, ты еще смотри, не видел нашу новую арену. О, Вот ничего себе, какая большая арена. А это что на ней такое? Это ускорители по арене. А это ловушки, пап. Как усложнилась битва. Давайте срочно попробовать надо. Давай. Ну-ка дайте мне нового Infinity. Вот тебе. А это какой Infinity? Это огненный палаш. Я им сейчас вас всех выиграю. Ну уж нет, папа, мой надо выносливый. И поэтому он будет крутиться дольше всех. А у меня атакующий огненный дракон. Я вас всех порву. А у моего надо какая способность? Он, по-моему, тоже атакующий. Ребята, напишите в комментариях, он атакующий или нет. По-моему, атакующий. Пацаны, ну ваши подписчики же всегда знают, какой надо, атакующий или балансирующий. Они нам подскажут точно. Поэтому напишите, пожалуйста, в комментариях, какая суперспособность у этого надо. Потому что мы не помним. Вы готовы сражаться? Да! Да! Филипп, поехали! Infinity Nado. Опа-на! Ой, мой в Филипп ловушку выиграл! попал. Филипп выиграл! Ну не зря он атакующий. Посмотри, как он мощно атаковал всех. Давайте еще раз. Я не ожидал, что здесь есть такие ловушки, куда можно попасть. Да, тут есть, смотрите, они крутятся, вылетают в ловушки и больше не возвращаются. Давай быстрее собирай свой надо, я уже готов к сражению. Infinity Nado. Сейчас я точно намечусь по навигатору и запущу надо в нужную часть арены. Вы готовы? Да. По новым правилам второго сезона нужно говорить 3, 2, 1, надо! Говори. 3, 2, 1, 1. Блин, вот мне на палатку выбивает Вот это меня. бой.
Так, где я свой... О, мой вот 2 раза зашел на разгон. Так, мы побили. Я победил. Огненный палаш, Огненный палаш самый сильный оказался в этот раз. потому что огненный палаш выбивает выносливых надо с арены. Ну что, давайте, до 3 побед. Ладно. А в новом батле я сейчас поменяю стороны вращений. Это моя новая тактика. Запущу надо с другой стороны. Что-то папа там Кирилл задумал. Да что бы он ни задумал, мой надо все равно его победит. Ребята, за кого в 3-м туре вы болеете? За огненный палаш Громового Пегаса. или За... огненного дракона? Infinity Надо. 3, 2, 1. Ничего себе, мы сразу выбили. Так, сейчас я выбью Филькинова еще в ловушку. Так, скоро сейчас попадет в ловушку. Вот это сражение. Нет, Фильки атакующий, он меня сильно атакует в центре. Сейчас я его буду побеждать. Давай. Я думаю, это ничья. Надо переиграть. Так, берем. Папа, давай поменяемся деталями. А так можно? Да. Ну давай поменяемся. Я думаю, что я возьму твой атакующий диск. Ты не против? Не, не против. Давай. Вот, бери вот это кольцо. Сейчас, подожди. А давайте вы еще поменяетесь наконечниками. Вот. На мое кольцо. Давай. И наконечниками поменяетесь. Зачем мы поменяемся только атакующими кольцами? Блин, я опять проиграл. Вот если бы у меня был магнитный надо с магнитной запускалкой Origin, вот бы я всех выиграл, да, это было бы круто. А что там за запускалка такая магнитная? Да, папа, там просто, если Infinity надо крутиться, можно брать запускалку и вот так вот, прям на, когда он крутится, брать Infinity вот так. Прям с арены его можно забрать? Да, И перезапустить? да. Так это какое-то читерство прям. Это Infinity надо 2-го сезона Original. Но у нас их нету. А они уже в продаже есть? Конечно! Так надо их срочно приобретать. Это очень сильные надо. Да, побежали! Стой! Мы должны переиграть 3-е сражение. Точно. И выяснить, кто из нас лучший. А что, правда, потом за магнитными пойдем? Ну, обязательно пойдем. Только надо выяснить, кто из нас лучший игрок надо. Infinity Надо. Ребята, если вы хотите, чтобы я выиграл, поддержите меня своим лайком. Давайте, кто будет отсчет вести? Я. Давай, Филипп, ты готов? Да. Поехали. 3, 2, 1. Надо! Блин, вынесло, просто вынесло. Просто я всех порвал на этой арене. Просто это самый мощный. Ты посмотри, как он танцует танец победы. Слышали, какой звук? Он говорит, я вас всех порвал. А я постараюсь еще быстро успеть. Он еще хочет поатаковать. Есть! Как просто! Из ловушки в ловушку перебил. Сейчас, нет, ребята! Выкину. Это было жутко. Это было страшно, прямо. Прикольно? Прикольно. Ну все, побежали. Ну, побежали. А вы, ребята, подписывайтесь на наш канал и ставьте на колокольчик, чтобы увидеть новый Infinity надо из 2-го сезона Original. Ага, с магнитной запускалкой. Пап, давай быстрее. Все, бегу. Где моя куртка? Подписывайтесь, чтобы увидеть новые Original Infinity с магнитной запускалкой, которые мы будем открывать в следующем видео. А где Филипп? Кажется, Филипп уже куда-то убежал. Да. Филипп, приветик. Ты с нами идешь за новым Infinity надо?
Кажется, он с нами не идет. Тогда выберем ему на наш вкус. Пойдем. Да! Иду! Infinity Nado.